1988, 93. yıllarda Azerbaycan'da baş veren ayrı ayrı hadiseler ölkede siyasi kaosun yaranmasına sebep oldu ve devlet artık dağılma tehlikesinin aşamasındaydı. Hakimiyetin sessiz değişmesi, sosyal problemlerden doğan patlayışlar, Komşu Ermenistan'ın erazi iddiası, ilan olunmamış muharebe şeraitinin yetişmesi, devlet idareçiliğini sıradan çıkartmaktır. İktisadiyatın tenezzüle uğraması, siyasi gayri sabitlik, Karabağ'ın ve ona bitişik 7 rayonun işgal olunması, milyondan çok hem vatanımızın kaçkın düşmesi, Cenub'da ve Şimal'da başkaldıran siparatçı harekatlar, yenice müstakillik kazanmış ülkeni, az kala vatandaş muharebesine getirip çaktırmıştır. Hakimiyette olan halk cephesi, tehlikeli vaziyet ve halkın talebi karşısında kalarak, 1993. yılda en meşhur Azerbaycan siyasetçisi Heydar Aliyev'i Nakhçıvan'dan Bakı'ya davet etmeye mecbur oldu. İyun ayında Heydar Aliyev Milli Meclis'e başçılık etti. Oktyabr ayında ise demek olar ki yetkililikle ülkenin prezidenti seçildi. Yeni seçilmiş prezident, bir yıl müddetinde ülkenin siyasi gerginlikten çıkarmağa, Ermenistan'la serhette ateşkesin berfasına ve iktisadi islahatlara başlamağa nail oldu. 1994. yılın sentyabrında prezident dünyanın qabaqçıl neft şirketlerini Azerbaycan'da büyük iktisadi layihaya cəlb etdi. Xəzər dənizindeki üç büyük neft yatağının birgə işlenmesi razılığı əsrin müqaviləsi adını aldı. Bütün bunlar regionda geosiyasi vəziyyəti dərhal dəyişdi və Azərbaycana qarşı münasibətdə dünya ölkələri bunu bir mənalı qarşılamadılar. Əsrin müqaviləsi 1994-cü il sentyabrın 20-sində Bakıda, Gülistan Sarayında imzalandı. İmzalanma mərasimindən dərhal sonra Azərbaycanda bir sıra, o cümlədən faciəli hadisələr başlıyor. Sizə təqdim etdiyimiz bu filmdə həmin olayların bəziləri öz əksini tapmışdır. Mayor Fərzəliyev, Cənab Polkovnik, sizinlə dilər, müşahid edənlər olmaz. Niyə olmaz? Nazirin əmridir. Sənin nazirin insan hüquqlarını köpürtçəsinə pozdur. Qandın? Eşeğin bir eşek. Malış. Да, командир. Скажи нашим, что вы отъехали. Есть. Ждите на площадке. Поста. Ты заблудишься с полоборота. И правильно делай, с ними только так. Вот поэтому. Ну давай, договаривай. Поэтому меня никто не любит. Ты это хотел сказать. Да, любовь будет. Да плевать хотел я на их любовь. Я тебе это говорил уже не раз. Для настоящего мужчины значение имеет не то, кто его любит, а кто нет, а то, кого любит он. Заруби это себе на носу, братишка. Пошли.
Посмотри на этого шмакодявку. И ты хочешь, чтобы я его полюбил? За что? Только за то, что он мой непосредственный начальник? Потише услыши. А мы проверим. Алло, алло. Поздравляю с контрактом века. Хотите жвачку? Спасибо. Не употребляю. Нет, ты видел? Но жаба натуральная. Гости расходятся. Этот хатаинский прокурор совсем обнаглел. Фамильярничает на каждом шагу. Он молодой еще, остепенится. И брат его этот. Раньше он мне нравился. Уважительный такой. В последнее время очень изменился. И ОМОН свой. До крайности. А ком? Да один черт. Смотри, что только они себе не позволяют. Безобразничают. Настоящим рейтингом занимаются. Людей запугивают. Хамя. Мне министр МВД недавно рассказывал, как казацкая рота ОПОН во главе с Эльчином Амирасламовым ворвалась в 21-е отделение и устроила там настоящий погром. Дежурного избили. И все из-за чего? Из-за того, что сотрудники ГАИ составили протокол на одного Люльгенбер ОМОНовца. ОПОНовца. Ну, порезвились, ребята. С кем не было. Не убили же никого. Слушай, я тебя иногда не понимаю. Что ты все шутку переводишь? Правильно, мэдам. Очень кстати. Очень. Апоном бұрақылмаса ақта гарар қабыл етмеші. Гарары президента мәруз әйлемші. Бұ барады артық әмір азырлайық. Чоқ яқшы. Оны чоқтан әлемей бағдым. Bunun yüzü tanış geldi. Rusya prokurorluğundan değil mi? Ha? Karaul oldu. Meşhur Moskva jurnalisti. Merkezi televizyada bizim prezident hakkında onun hazırladığı moment istini verilişine bakmamışsın. Ne moment? İstini. Ha. Değil ama yüzü çok tanış. Ha. Ha, o da. Как дела? Спасибо. Дядя Вальтер. О, приветствую.
Добрый вечер, господин посол. Андрей, как дела? Добрый вечер, рад вас видеть, ваше превосходительство. Спасибо. Ну что, Россия чужая на этом празднике жизни, а, дядя Вальтер? Почему же? Вон, пугача прислали. Это что, фигура, что ли? Другие страны представлены министрами, вице-премьерами, соседями. А как вам, кстати, позорное заявление нашего МИДа, вашего МИДа? До определения, правового определения статуса Каспия они, видите ли, не признают никаких односторонних разработок. Это шкура нас. То они и где Каспий, может, не знали. То вдруг зашевелились. Что-то белыми нитками, а, господин посол? Не загружайте бедного посла непосильными аналитическими задачами. Выпьем. Выпьем. Я сегодня уже много выпил. Есть повод. Вот что я вам скажу, Вальтер. Если хотите знать мое мнение. Мы как та унтер-офицерская вдова, мы Россия. Опять сами себя высекли. На зло кондуктору пошли пешком. А на наше заявление, на ваше заявление, мягко говоря, чихнули. Мягко говоря, но точечно на вот. А знаете почему? Это не Борис Николаевич. С ним такие штучки не проходят. Этот регион трясет уже несколько лет, а с сегодняшнего дня трясти не будет, они позаботятся. Американцы, англичане, все, кто бабки сюда вложил, но не Россия. Вот все. А режиссер-постановщик всего этого впечатляющего действия, он, президент Али. Вы адвокат Гидар Алич? Я пытаюсь быть адвокатом здравого смысла. Другой дело, что у меня это плохо получается, наверное. Честертон сказал, человек – это крупная мысль природы. Умный был англичанин, Честертон. Это о нем скажу. А что касается Алиева, Вальтер, вы же умный человек, вы прекрасно понимаете, что Алиев всю жизнь работал в России и с Россией. Зачем ему менять приоритет? Просто он знает нас с вами, нас, Россия, как облупленных. Он давно понял, что с нами, увы, нельзя иметь дело. Нашего президента 7 пятниц на неделю. 4 года назад ввели сюда войска. Перебили 150 человек. Зачем? Для чего? Кто объяснил? Кто извинился? Дурачка Визеру увозили вертолетом с крыши дома правительства. Зачем? Кого спасали? Для чего? Что это было? Советская власть? Вот результат. Вот. И Россия могла бы извиниться перед народом. И перед ним, перед Алиевым. Это не Визер. Это не Муталилов. И тем более не Чебей. Но никто не извинился. Вы же наверняка слышали, что после Андропова Алиев был в шаге от того, чтобы возглавить СССР. Горбачев, когда умер, Черненко в день похорон встретил Алиева вечером и стал предлагать ему комиссию по похоронам возглавлять. Ну, понятно, что проверял. Боялся уже тогда. СССР уже нет. Он. СССР нет. А Алиев есть. Вот. СССР нет, а Алиев есть. И будет еще очень долго. Если бы я был поэтом, Вальтер, я бы сказал, что сегодня Алиев подписал контракт с вечностью. Навсегда. Впечатляет ваш восторженный политик. Но не меня. Я приоритеты нашей с вами державы осознаю вполне отчетливо. Так что трясти этот регион еще будет. И не раз. Только по другому поводу. Да ну вас, Андрей. Вы даже мертвого. Разговорите. Давайте выпьем. Посмотрим, дядя Вальтер. Посмотрим. Ваше здоровье, Сантос. Спасибо. Спасибо.
наш главный благодетель. Это его идея распустить опону. Он внушил эту мысль твоему министру. Жаим? Откуда ты знаешь? Ты чего, брат? У меня же везде свои люди есть. Я про эту старую сволочь все знаю. Ты думаешь, они пойдут на это? Пойдут. Пойдут, им даже на пуповину материнскую наплевать. Каким образом? Мордой. Об асфальт. Об асфальт. Об асфальт. Автоматом по кумполу, по кумполу, по... Давай покажем им, где раки зимуют. Ты что-то задумал? В том-то и дело. Мало им не покажется. Не перегни палку, брат. Это ты мне говоришь? Между прочим, опона — это твоя контора. Это у тебя голова должна болеть за своих ребят. А кроме того, это сила. Твоя, моя, ношу. Ну чего мы стоим без нее? Ты хоть понимаешь, что сегодня произошло? Что сегодня произошло? Пирог поделили. Большой. Жирный. Нас это не касается. В том-то и дело, что не касается, а должно бы касаться. Пару поездов ты уже пропустил. После Наврузова министром должен был стать ты, а не этот неблагодарный нахичеванец. Он уже, небось, забыл, что именно ты его в Нахичевань министром назначал. Ну, ничего, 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 ничего. Посмотрим, чего возьмет, посмотрим. Рад тебя видеть, Пол. Как долетел? Не помню. Спал. Мой пилот сажает самолет, как ребенка. Проснулся у вас в аэропорт. Ты извини, что я не смог тебя встретить. Но завтра... У меня нет завтра. Я ночью улетаю. Но мы могли поработать прямо сейчас. Мы ведь всегда понимали друг друга, не так ли? Видишь ли, появились кое-какие сложности. Вижу я твои сложности. Раньше ты был директором целого завода. А сейчас? Всего-навсего второе лицо в государстве. Ты, как всегда, полон юмора, Пол. Пол полон иносказаний. Ты ведь не станешь утверждать, что влил свой личный ручеек в эту общую реку? Да нет. Эта река в моем ручейке не нуждается. Вот и хорошо. Итак? Ну, все остается по-прежнему. Но сейчас эти вопросы необходимо нам решать через моих людей в Канаде. Я утром позвоню им. Дам необходимые указания. Тогда послезавтра я буду в Торонто. С моей стороны тоже все будет по-прежнему. Прекрасно. Ладно. Иди к ней.
Я знаю всех этих надутых медиков, кроме вон того, который справа. Вот этого? Он наш, местный индюк. Премьер-министр. Открыто выступил против подписания контракта. Ты не смотри, что он такой смуглый. Козьего у него белые. В Кремле сидят. Müəllim, təəssüf ki, axıra qədər qala bilməyəcəm. Mən gedim. Bəli. İşim var. Bəzi kağızlara baxmalıyam. Bəlkə mən də gedim sizinlə. Yox, siz qalın. Yaxşı. Mən gedim. Oldu. Sabah görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun. Эндрю, здравствуйте. Рад вас видеть. Взаимно. Вы где остановились, Пол? Садимся. Подбросите. С наслаждением. Начнем интервью. О чем вы шептались со спикером? О женщинах. Он большой дамский угодник. Понимаю. Как и я грешник. А как поживают ваши миллиарды? Молятся на ваши сотни. Нет, ну я серьезно, Пол. Что вы думаете? Проект «Контракт века». Когда я был молод и беден, я любил сидеть с удочкой на берегу реки. Часами сидел. И никакого улова. Так. Мелочь всякая. Иногда мимо проплывала рыболовецкая баржа. Представляете, вся полная вот такими вот рыбами.
Целая гора. И как вы думаете, что мне хотелось в этот момент сделать больше всего? Научиться ловить такую же рыбу. Не угадали. Этому я научился потом. А тогда, Эндрю, мне хотелось спустить эту баржу ко дну, чертям собачьим. Сегодня их баржа дошла до причала, а по обоим берегам уже стоят рыбаки. Такие же завистливые, как я. Ну, что из этого нового? Ну, возможно, менее терпеливые. Ну, что из этого? Я понимаю, что ваша специальность перебивать. Но разрешите закончить свою мысль. Ваш любимый Али начал большое дело. Не просто бизнес, а супербизнес. А супербизнес – это супер неприятности. Это закон. Не только бизнеса, но и политики. Ну хорошо, я согласен с тем, что Алиев в бизнесе новичок, естественно. Понимаю, согласен. Но в политике он супер грозный, а по? Ваша дорога. Mən qalım, balalarım var. Axı yazdıqlar. Üç qalaqlar, bizimkilər doğuşamdır. Tələsin, tələsin, tez eləyin. Gətirdin? Mən burada yoxam, məni heç kimlə calaşdırma. Oldu. Deyəsən, sən o vaxt işdə deyildin. Bəs niyə birdən-birə işə çıxdın? Aydın da, uşağın problemləri var. Çox maraqlıdır. Çox maraqlıdır.
Böyle. Gittik, girip kabağlana var. Girindi. Tuttu. Girindi. Gitti. Girindi. Kırpış. Girindi. 57. Dayan görür. Gire burada ne var? Hele. Ben de. Çok meraklı. Çok meraklı da. Senin işin bitti oğlum. Aynen de. Aydın da. Salam tabiri. Kaş edirəm məni cənab prezidentlə çalışdır. Qulaq as. Lazım olsaydı, o telefonla zəng vurardım. Deməli belə lazımdır. Çalışdır. Gözləyirəm. Cənab prezident, mən sizinlə təcili görüşməliyəm. Baş üstə, cənab prezident. Bəli. Sağ olun. Azərbaycan Respublikası Milli Təhlükəsizlik Nazirinin vəzifəsindən azad olunması haqqında Azərbaycan Respublikası Prezidentinin fərmanı. Azərbaycan Respublikası Milli Təhlükəsizlik Naziri Nəriman Şamoğlu İmranov işində yol verdiyi nöqsanlara görə tutduğu vəzifəsindən azad edilsin. Bu fərman imzalandığı gündən qüvvəyə minir. Heydər Əliyev, Azərbaycan Respublikasının Prezidenti, Bakı, oktyabrın 1-i, 1994-cü il. Təbrik edirəm, Namik müəllim. Sağ ol. Sağ ol, Tariq. İlgar? Bəli. Mənəm, Suri. Oralarda necəsən? Pox kimi. Mənə zəng vur Motorola-ya. Eşidirəm. De görüm, nə olub axı? Nə olacaq bir şey? Oturduqlar. Dəvə yağlatdırırlar. Nə hüququm var, nə səlahiyyətim. Elə qurucadım, premier. Paşanız mən adam yerinə qoymur. Tulası rəsul da o qədər qudurub ki, nazirlərimə göstəriş verir. Yenə deyim, yoxsa bəsdir? Əsəbləşmə. Səbr elə az qalıb. Artıq başlamışıq. Bir az döz. Səbrim tükənib. Bunlardan gözüm su içmir. Bəli, bu boy şey ola bilər. Necə deyirsən? Hər şey öz qaydasındadır, hərə öz yerində. Sən necə bilirsən, mən əməliyyat... Yerinə gedeyim.
Tabii. Vaxtını mən saat deyərəm. Beyin sabah. Yaxşı. Mən sənin işarəni gözləyəcəm. Sən orada təksən? Əlbəttə. Necə bir? Heç, elə belə soruşdum. Yaxşı, sağ ol. Даша. Ребят позови. Есть. Thank you.
Əzəb maşındır. Gözü gətirmə. Məndə göz yoxdur.